Может, я могу чем-то помочь? Ведь ты не привык полагаться на других. Тебе меня жалко? Дело не в этом. Оставь меня в покое. Эй, Мицуру, а ничего, что мы тут с тобой разговариваем? Ты это про ссору? Какая чушь? Я в этом не участвую. Понятно. Вот здорово. Здорово? Чтобы поступать по-своему, нужна огромная смелость. Я ничего не могла сказать. Тусклый огонек загорелся в тиши сердца моего. Не предупредив меня, в страсть он запылал во тьме. Бабочка моя хаотично кружится вокруг него. А потом сладко и нежно заснет в ладони. Сладкий страстный поцелуй сведет с ума. Лишь твой взгляд меня манит. Хоть любовь наша с тобой запретная, но все равно сердце мое горит. Хочу прижать тебя к себе, хочу, чтоб вновь сказал ты мне, что наша с тобой любовь — это не грех, не ошибка. Хочу, чтобы целовал, себя желаю изменить, но наградой моей будет лишь улыбка твоя. Не надо говорить, что ничего не осталось, иначе выходит, что и у меня ничего нет в моей жизни. Наконец-то появился смысл. Каждую минуту сдержаться стало все труднее мне. Если это зовется любовью, возьму ее потом. Это странное чувство стало сродни моей тоске. Теперь готов идти всегда я следом за тобой. Если сердце мое вдруг заблудится, то само найдет дорогу. Магнит вперед подтянет у меня нежность твоя. Меня к тебе ведет наша единая мечта. К нам не вернется никогда. Надо реальности выжить. Не сможет долго лишь руки твоей коснуть. Но потеряю разум вновь. И только лишь твоя сладкая любовь заполнит мой мир пустой. Папа, я пьяный. Что случилось, папа? Понимаешь, Кокуро? Говорила же, просто зови меня мамой. Понимаешь, она... Я пьяный! Беспокойство вновь с рассветом придет и найдет меня со слезами. Когда все понятно, ты мне шепнешь твои слова, все закрашали. Хочу прижать тебя к себе, хочу, чтоб вновь сказал ты мне, что наша с тобой любовь — это не грех, не ошибка. Хочу, чтобы целовал, себя желаю изменить, но награды мои будет лишь улыбка души к тебе тянуть. Магниты словно для меня, и даже находясь так далеко, найдемся мы. Снова тебя опять коснусь, не потеряю разум вновь. И только лишь твоя сладкая любовь заполнит мой мир. Не решай все сама. Прошу, доверься мне, пожалуйста. Я хочу, чтобы ты была счастлива. Любовь — слово, которому нас не учили. И мы хотим, чтобы наши дети познали это чувство. Так, мы решили.